нет? А, нормально. Так, это у нас Павел Шапорин, тренер элитных спортсменов, среди которых Фил Хит, там, кто там еще Джей Катлер. Джей Катлер и все остальные. Хотел рассказать поучительную историю о том, как поступать, если вдруг у вас произошел отрыв грудной. Ну, собственно, что произошло со мной. Сейчас вроде более-менее все заросло. Вот. Ну, за то есть вес, в принципе, был не особо большой, там 120 килограмм. Вот. Но дело в том, что всегда за узким хватом, то есть больше веса, Тут решил начать жать широким. Но если связки были не подготовлены, следовательно, из-за этого и разрыв, Ну, естественно, сразу пошел к зеркалу, как это случилось. Во-первых, симптом. Сразу появляется боль. Боль как будто ну молотком да и вот что-то типа этого я даже не понял что случилось просто вот младком лишь там щелчок сразу... хруст там что-то был ну этого я уже не слышал но mm -hmm. мне кажется было mm -hmm. вот точнее, просто и ушах сразу там mm -hmm. естественно один бок сразу падает mm -hmm. вот я стою вначале не понимаю что случилось Думаю, ну, походу, грудь я сегодня закончил, пойду руку качать. Uh -huh. Подошел к зеркалу, смотрю, я уже понимаю, что ничего качать не буду. Uh -huh. То есть там характерно, поднимаешь руку, а грудь остается вот здесь. Uh -huh. Еще она так сама по себе как бы дергается, uh -huh. достаточно вот этот эффект. Uh -huh. Ну, естественно, собрался, сразу поехал в трампункт. В трампункте там сидят две женщины, что-то выше них какая-то шьют. Uh -huh. вот, я говорю, здравствуйте, я грудь оторвал. Они меня начинают спрашивать, откуда вы знаете? «Ты ну, что, я... врач?» он говорит. «Ты что, врач? Откуда ты знаешь?» Да, я начал на пальцах объяснять, откуда я это все знаю. То есть, почему, как чего. У -у -у. Они меня смотрят такими глазами. Такие, езжайте в больницу. Серьезно. Я еду в больницу, не помню какую, где-то на проспекте Ленина. Там мне предлагают сразу наложить гипс. Причем чуть ли не силком ведут. У -у -у. Я от них пытаюсь отбиться, говорю, нет, нет, нет. Гипс? Так надо пришить гипс. Ну вот а мне, там, я говорю, понимаете, мне надо ее пришить, начинаю объяснять им всю технологию, как это делается. Mm -hmm. Они на меня тоже так смотрят. Говорят, нет, мы вас сейчас положим. Я в итоге отказную кое-как дрожащей рукой пишу и уезжаю. На следующий день еду в другую больницу, 39-ю, там мне тоже ничего толком не говорят. Там говорят, что у меня отрыв бицепса. Я спрашиваю, почему мне говорят, потому что у вас вот здесь семья. Не рентген, короче, ничего не стали. Рентген я в первый день сделал еще в этом, пункте по рентгену видно, что ничего нет. Они мне еще нашли по рентгену, что у меня кость какая-то вот тут ключичная надломлена. Uh -huh. Ну, а вот, сказали, что оторван бицепс. Я начинаю объяснять, почему здесь синяк образовывается. Uh -huh. Они мне тоже начинают говорить, зачем ты спросишь, ты доктор или кто. Uh -huh. Ну, я дальше ухожу и еду в другую клинику в Тонус uh -huh. на, на Ланеево. Uh -huh. Там делаю МРТ. Там, не знаю кто врач, не помню, но написано, что кандидат медицинских наук. Uh -huh. А делать я сижу в этом МРТ, там эти ужасные звуки, полчаса кое-как это сидел. Вот, потом вот уже результатом она говорит, у вас отрыв передней дельты и надрыв груди. Uh -huh. И опять же говорю, как? Она мне пытается как-то научно объяснить, почему у меня грудь сюда ушла из-за дельты. Uh -huh. Ну, естественно, я понимаю, что она тоже нифига не знает, в понедельник это случилось в четверг, в понедельник я еду в ГИТО, mm -hmm. Ну и в ГИТО сразу из регистратуры э, меня к главврачу направили, от а главврача на прием в поликлинику. Из поликлиники мне уже сразу сказали, что отрыв. Не стали даже ничего делать, никаких анализов, ничего, ну, план никаких УЗИ и тому подобное. То есть сразу все врачи в один голос сказали, что отрыв. Ну и через две недели, в принципе, просто меня прооперировали. Uh -huh. А что же дальше Во-первых, там очередь, во-вторых, анализы надо было сдать. Uh -huh. Ну и повезло то, что меня, э, как, так скажем, как экстренно клиенты положили. Потому uh -huh. что там ну, с операцией тянуть нельзя, чем uh -huh. там буквально 2-3 недели и все. Uh -huh. Дальше там проблемы уже будут оперироваться. Ну, um, прирастать начнет. Да, вот. В принципе, операция сама была недолгая, часа полтора где-то, одна тоже тоже легко отошла. Но mm -hmm. вообще нормально. Вот тут, если видно, два шрама остались. Ну, mm -hmm. в принципе, нормально. Сейчас уже более-менее рука подвижность устанавливается. Mm -hmm. Вот. Худел, правда, на 12 mm -hmm. килограмм за это время. Ну, вот, а так, два месяца в гипс почти, нет, точнее, 7 недель. Mm -hmm. вот. А про ЛФК роско? А? Про ЛФК. Вот, еще направили в mm -hmm. поликлинику на ЛФК. Пришел на ЛФК, Ну там женщина лет 40. Вот, ну, ну может, что-нибудь отдельное скажу, все-таки врач. Там помимо меня бабушка штук 5. Лет, может, 170, 180, вот так. Я вхожу. Ну, чувствую себя как младший группе детского садика. Там берем палочки, встаем там чуть на них тру, смотрим в зеркало. И начинаем вот так активно махать рукой. Я, естественно, с тобой я не могу. Ну и дальше все подобные упражнения делаем так, так я с Я не могу. Mm -hmm. Нет, типа делай все делают, mm -hmm. я начинаю ее спрашивать, а понимает ли она вообще что-нибудь в отрывах мышцы, ну, как выяснилось тоже. знание не так себе поверхность. Mm -hmm. Так что, друзья, могу сказать так. Если повредили грудную, лучше сразу идти в гидро, mm -hmm. Потому что на своем примере знаю, что в нашем городе специалистов очень мало. Mm -hmm. Я когда голову расшиб в пятом классе я пошел в гито пешком mm -hmm. с кровоточащей башкой. Меня из гито отправили пешком в пятую больницу. Ну, мне единственное, что в гито сказали, если э, сейчас не получится положить к ним, то чтобы я ехал в 13-ю больницу, что там еще могут быть специалисты, которые могут как бы данную операцию произвести. Но Больше сказали, в городе лучше никуда не ходить, там специалистов почти нигде нет. Ну Внимание. и полазит по интернету, я там считал, что в mm -hmm. подобных случаях вообще очень мало среди врачей съеруются. То есть ноги э, диагностируют это как отрыв, как надрыв мышцы там подобное, То есть мази там сидите, отдохните. Вот, за это как бы многие спортивные карьеры загубили. Мази, компрессы. Да. Так что как бы сразу, если порвали грудь, сразу вот так поднимаете руку, если видите, что она не уходит наверх, причем значит, все, там стопроцентно, ну да. ну что ж, Павел, пожелаем тебе восстановления скорейшего. ну да, не получается продемонстрировать форму лучшую в своей жизни. Скорее. ну хотел бы еще, да. хотя бы восстановить форму.